У 2000 році у Дніпрі розпочинається активне будівництво великого комплексу Крутогірний, основу якого складають дві найвідоміші будівлі міста Башти-Близнюки. Проект реалізовує будівельна компанія Перспектива на чолі з Олександром Кагановським. Проектування ансамблю відбувалося у попередні роки архітекторами Олександром Дольником та Сергієм Філімоновим. У проектуванні самих веж брали участь Сергій Піщаний і Валентин Богманов. На цей час Дніпро развивался с урахованием концепции высотной забудовы центру миста. Вперше она была формализована архитектором Евгеном Яшунским. Супер идея, по сути дела, градостроительная композиция города, уникальное явление, которое редко встретишь, ну, что в Советском Союзе, в Советском пространстве, так и в зарубежной практике, когда город рассматривался как некий единый градостроительный ансамбль. Называл он это Большим Днепровским ансамблем. Почему на это его сподвигло? Это, наверное, потому что такой специфический рельеф сочетание реки. Река, кстати, в его трактовке, ну и наша, это как главная улица города, ориентированная, на которую, там, поэтому ее берега осваиваются и так далее. И э, сочетание с рельефом. Холм, подходит близко к воде, и река, по сути, на 90 градусов разворачивается в этом месте, огибая его. Холм довольно компактным оказывается и позволяет себя считывать и при распределенном прочтении как некую такую городскую скульптуру. Но идея Ишунского была в том, чтобы усилить силами архитектуры, ну, вот эти природные явления, сочетать ландшафт с структурной, там, градообразующей матрицей и застройкой. И вот планомерно многие десятилетия выставлялись высотные объекты по этой вот вы видите сейчас градостроительную эту модель в переработке уже... Комплекс крутогірний, що розміщувався в кордонах історичного центру на стрімчастому північному березі Дніпра, на 80% був реалізований в рамках концепції великого дніпровського ансамблю. Його основу складали два житлових будинки вежі на верхній терасі, терасовані будинки на схилах, амфітеатр, і житлові протяжні будинки, так звані стіни. Після того, як сформували… ну, собственно, градостроительную работу по Крутогорному. Это, кстати, была, наверное, одна из, или просто первая в городе компьютерная модель. Мы снимали тогда и кино было, и градсовет проходил на территории фирмы, приглашены были градоначальники того времени и так далее. Работа была утверждена. До этого, как бы, компьютеризация не была распространена, техники такой не бывало. Доли компания, ну, как довольно серьезная фирма, как бы она позволила себе начать эти ноу-хау. Сделана модель была. Сейчас это не проблема вообще, любые Візуалізації та це було необична. Комплекс із двох тридцятиповерхових житлових будинків на момент спорудження мав максимальну висоту в Україні. Його будували за технологією монолітного каркасного будівництва. Сочузані, бетон, метал, ну всі основні, ну, такі серйозні здання, в тому числі в якому ви знаходитесь, це монолітний каркас. Опалубка металлические стержни, арматура, заливается все бетоном. Кстати, это как раз строительство считаю, себя наиболее адекватно ведет в условиях войны, потому что оно не разрушается. И вот ну, довольно тяжело, как бы, уничтожить, и защита является серьезной, в отличие от всех остальных видов. Только свайные фундаменты, сваи в данном случае как для любых, опять же, крупных зданий. А ну, на кітагранітне основання, там каркас по всьому периметру, м'язичні балки. Ну, здание з конструктивної точки зріння очень серйозне. Місцеві змі тих часів писали про колосальний об'єм робіт. Сталевої арматури пішло 7 тисяч кубометрів, високомарочного бетону 46 тисяч кубометрів. Загальні витрати на будівництво склали 30 мільйонів доларів. Будівництво першої західної вежі тривало близько чотирьох років. У 2005 році завершили другу. східну башту. В процессе реализации первый проект Олександра Дольника зазнавав изменений. Дольник до конца не смог удержать позиции по низкой застройке, потому что экономика говорила иначе, и там вырос этот комплекс фестивальный, который, на мой взгляд, и по мнению же и Дольника, и Песчана, главного архитектора. І фестивальна вайбашин, переростки, що етажність там завишена. Ну, не говоря уже ще маяки, це цельне вопрос. На сьогодні житловий комплекс Башти висотою у 126 метрів. Це один з головних архітектурних символів Дніпра, а його зображення візитівка міста. Споруда отримала кілька національних премій у галузі архітектури. Сам холм экспонируется действительно за расстояние порядка 6 километров, когда мы едем там по правде или когда он еще не правда, это все равно уже зона видна. И когда мы настолько усилили этот рельеф башнями, довольно большую высоту как бы набрали, то их видно очень издалека эта идея, вот, собственно говоря, была Ишунска, почему он начал в это играть, и вот эти башни полностью подыгрывают этой теме, когда издалека мы видим этот город, понимаем структуру его, понимаем, где находимся. Это упрощает ориентацию человека, и становится это приятно. Вот, ага, тут это, тут то, все, он ориентируется в городе, ему приятно.